запись пошла. Ну, судя по силуэту на стене, все-таки, наверное, это напоминание камина. А сейчас скроем, посмотрим. А так вот очертания, чтобы что-то было. Да, отличается. Даже выпирает из стены замазки и штукатурки. С такой богатой лепниной. И вот тут должна быть люстра, но здесь потом выстроили перегородку. Вот ходы в стенах. Причем ходы имеют два уровня. Есть еще более глубокие ходы. То есть вот туда вот заворачивает. Так вот. Вот здесь вот такая стенка, пустота, кирпич. Так вот для полов проштроблено. Так вот, прямым углом.